причина, которая объединила вот эти два творческих союза, это работа на упреждении. Вот, мы этого не скрывали никогда, и сейчас, в общем-то, не скрываем причину, потому что знаем, насколько сильно э, управленческая непредсказуемость в этом отношении. И не то, что нежелание, а не умение работать в э, этим отношении. Поэтому мы скорее проложили, попытались проложить дорогу вот такому альтернативного видения как такового, То есть, немножко другие подходы. Вот. Хотя, ну, то, что касается областной программы, и то, что вот, э, такая форскизная идея по городской аналитике, все это пока что сохраняется в такое подвешенном состоянии, все это находится, особенно с городской темой. И я могу только сказать, что мне в последнее время все чаще и чаще приходится повторять одно и то же, что там, где дизайн берется за такие вот многослойные, многопрофильные, многоплановые проблемы, вот, он довольно часто работает как зеркало. То есть проблемы, которые оговариваются на уровне управленческом, на бытовом уровне, средства массовой информации, становятся ну, что более очевидными, более проявленными. То есть сегодня дизайн, особенно в сфере визуальной коммуникации, не может работать без содержания. Вот. А в отношении персоны, вот именно в такой, в такой ситуации оказались. Что э, мы согласны работать, даже в том формате, который, который есть на сегодняшний день, то есть общественная инициатива. Вот. Но нам нещело. Почему нещело? я не стесняюсь говорить о своей профессии, которая уже, ну, 30 лет Достаточно откровенно, я не считаю, что вообще здесь что-то есть такое двусмысленное. Э, э, дизайн штука достаточно циничный. Вот. Особенно дизайн в сфере визуальной коммуникации, как, какого бы профиля этой коммуникации не было, точнее, какого, какой бы функции. Откровенно коммерческие коммуникации, маркетинговые коммуникации или коммуникации в сфере маркетинга территорий. Э, их основная задача манипулирование сознанием вот. если мы в состоянии хотя бы на какие-то там условные 50-70% манипулировать сознанием то мы в состоянии манипулировать точнее управлять поступками вот и если в коммерческом проектировании это поступки и мотивации потребителя вот то проектирование проектировании еще очень много ну, сфера проектирования у нас и за рубежом, ну, что касается вот маркетинга территории и продвижения так называемого военной территории. То есть есть, наверное, все-таки уже немножко другой уровень вот этих вот манипуляций. Но в любом случае то, что объединяет и коммерческое проектирование, и вот такое достаточно новое направление проектирования, это то, что оно в любом случае должно базироваться на нас данных. Вот на вашу думку, сегодня, в галереи Херсону, потребований в Киеве не было. Mm -hmm. Чи потребований по-новому сюда позиционировать? Начинался так, нормально, и про те, какие то, mm -hmm. Позиционирование, конечно, нужно, но э, я не могу на этот вопрос ответить, ну, даже с какой-то условной долей объективности, потому что у меня свой профессиональный профакт. группа. Но нам уложила, как говорится, самая... Я, я считаю, мое мнение, то есть вот в этих двух затеях, вот в двух, двух вот этих, да, честно там, так, есть уже очевидный плюс, потому что, ну хотя бы те люди, которые имели к этому отношение непосредственно, либо те, кто участвовал в этих обсуждениях, они убедились в том, что на самом деле вот, ситуация лежит далеко не, не, не в сфере дизайна, вот, далеко не в сфере идентики. Э, вот, она лежит, и наверное, берет осознание ресурсов этого города, вот, ресурсов управленческого характера. Вот. и переформатирование, я уж не знаю, чего, не хочется говорить какими-то громкими формулировками, но осознание в осознании ценности города это не Тем более, что э, позитивный опыт, ну, а в Украине я вряд ли скажу, но это небольшой позитивный опыт есть в России. Если кого интересует, может познакомиться с результатами подобных работ небольшого города Добрянка, так называемый с девизом «Добрянка – столица доброты». И вот там как раз очень хорошо появилась именно инициатива молодого поколения города. И на самом-то деле вопросов дизайнерам там было достаточно мало. Они просто э, переложили на язык визуальных коммуникаций содержание. Безусловно, формирование которых, они участвовали, но абсолютно на разных правах то есть они не были там каких-то проблемных направлений и так далее, они просто снимали э, снимали содержание а то что касается вот инициатив э, э, наших властей вот, э, я так думаю что многим из вас известна инициатива в том же управлении в этот раз уже управление культуры городского по поводу конкурса на почему-то бренд города вот. и я очень благодарен газете День за то, что дали возможность выступить тогда в вот этой публикации. Но ведь я там так оговаривал то, что не на пустом месте делал какие-то да, личное мнение. И, в общем-то, обратился за помощью к коллегам, которые более сведущие в этих проблемах, более авторитетные. И на мой вопрос, возможно ли благополучный исход вот таких вот инициатив, достаточно коротко описал, на мой взгляд, правдиво описал ситуацию с этими конкурсами по городскому проекту. Вот на что ответил, э, на этот вопрос ответил Андрей Портов. Э, ну, в двух словах Андрей Портов, по сути дела, э, персона номер один в маркетинге Дериповесе. Вот Это был же главный редактор э, очень удачного проекта журнала Идентика. И вообще человек, который сегодня носится по России, по Российской Федерации, устраивает так называемую вот его авторская по сути дела программа вот, очень авторитетная и на самом деле очень профессиональная. Еще он позов... Вот. Просто, вот, далее. он, очень коротко. Это в принципе невозможно. То есть, ну, Хотелось бы я, я прошу прощения, чтобы я уже закончил. Да. Мне больше всего ну, не то, что порадовало да, вот какое-то понимание. Василий Дубейковский ⁇ это э, управляющий ресурс сети брендинг человек очень посвященный. Вот. вот одна из его цитат. Неудачи народных конкурсов не коррелируют с качеством власти или качеством жителей. Просто сам механизм конкурса никак не подходит для процесса брендинга которым призвана призваны различные городские сообщества с разными интересами. Это методологическая ошибка. Это неспособность проявлять то, что отличает людей от кошек. Возможность прогнозировать. А еще это просто идиотизм, учитывая более 20 20 это только за 2019 год. Более 20 наглядных неудач городов пространства СНГ. Власти Херсона объявили все народ на желание встать на грани, в которых уже почти сломался подзнательский генеральный депутат управления. Интересный будет кейс, если удастся власти Терсура отговорить от шага в сторону градия, готов поддержать, если необходимо. Ну, к тому да, же ну, это не все высказывания, которые я были я на... Дякую. Я